Давай. У тебя теперь личный капучино. Как тебе понравилось тогда взбитая пенка в моем кофе? Подожди, в моей капучинке. Ты вот так немножко размешаешь, чтобы она это с пенкой заливалась. Да я пытаюсь. Мне не дают. Ты зря пошла туда, девочка моя. У нас же капучинатор есть, который взбивает молоко в пенку. Ай-яй-яй! Я не вижу вообще из-за кофе ничего. Ты скажи, как-то странно стало его ставить. Маша. Подставочка. Ой, чего и сладенький. Ты не видел. Вкусное молочко в пенке. Пенка молочная. А химчи непонятно, скажи. Да, вроде ем, а вроде не ем. Ты а свое ты. У меня то же самое. А у тебя что? Такое же. Ну у тебя, давай ты свое будешь, я свое. Ой, классно, да, Гертусь? Молочная пенка. Самое главное, что полезно. Без кофе. В прошлый раз. Вроде капучинка. Да ты мой сладенький. Убери, нравится, убери нос, нравится. Я тебе еще долью. Я... Господи, что же это за животное это у меня? Я не могу, она всегда просто как чудушка наша. Ой, там какая пенка просто... Ребят, вы не представляете, как круто он взбивает. Там просто пена как крем. Тут еще, наверное, стенка даже осталась, нет? А давай сделаем шок-контент, напишем, что гепард ест пену для бритья. Она же похожа. Ой, вкусно как. Молока совсем немного там, получается, вот сколько, треть бокала только молоко. Все остальное было пенка. Класс. Вот молоко на дне осталось, молоко его, смотри, вообще не интересно. Я говорю, она его вообще не пью, это пенка. А классная. Вот если вот так? Да, слушай, вот ей пенка нравится. Я сейчас подожди, попробую пенку смыть. Подожди. Она как танк просто, ее не остановить. Нет, я хочу это. У тебя туда мочка не уместится. Ты смотри, какая она глубокая. Бултыхает там, сейчас уже молоко пьет. Ну там пенка появилась. Она его потому что взбултыхала. Сама сбила себе пенку. Все, и молоко пошло нормально. Зай, может тебе не надо молока-то? Да, пенка от молока ничем не отличается, я имею в виду по составу. У нее нет же реакции на молоко. Это у нее лактоза переваривается. Да ну все, все, хватит уже, действительно. Уси. Нет, дайте. Все, это была вкусняшечка. Все, она пошла долизывать. На здоровье, крошечка. Прикольнее, скажи это ваше самое. Умывайся теперь иди. Капучинка?